Всем привет из Питера! Сегодня мы с вами перенесемся на теплый американский юг, где родилась одна из самых удивительных групп в истории рок-н-ролла — The Allman Brothers Band. Их музыка вобрала в себя все, от блюзовых стонов до джазовых импровизаций. Это была поистине революционная для своего времени команда. Одна из первых по-настоящему межрасовых групп, где черные и белые музыканты создавали нечто совершенно новое. Они начинали как простой джем-бенд, но сумели возродить дух южного рока. А потом, потом началось настоящее рок-н-ролльное безумие. Кокаин, лимузины, бесконечные гастроли. Да один только факт, что Грег Олман женился на самой Шер, чего стоит. И, конечно же, куда без трагедий. Ранние смерти, ставшие неотъемлемой частью рок-мифологии. Так что устраивайтесь поудобнее, дорогие друзья. Сегодня нас ждет удивительное путешествие по волнам южного рока. А теперь, дорогие слушатели, давайте заглянем в самое начало этой удивительной истории. Представьте себе, Нэшвилл, 40-е годы 20 века, два мальчугана, Дуэйн и Грег Олманы, учатся в военной академии, где последний раз в жизни носят короткие стрижки и дуют в духовые инструменты. Но судьба приготовила им другой путь. Перебравшись во Флориду, ох уж этот солнечный штат, братья обретают свободу. Дуэйн на мотоцикле, Грег с гитарой в руках. И знаете, друзья мои, это была любовь с первого аккорда. Настолько сильная, что им пришлось купить вторую гитару, чтобы не драться за одну. В 63-м они образовывают гаражную группу. Ну, кто из нас не начинал в гараже? И уже через 2 года они стали вовсю хиповать. И вот теперь внимание. Настоящий рок-н-ролльный поступок. Грегу грозил Вьетнам. И что же делает наш герой? Правильно, устраивает дикую вечеринку с виски и девчатами, где сознательно стреляет себе в ногу. А потом братья познакомились с барабанщиком Батчем Трексом, которого отправили учиться на священника, но он решил стать хиппи. Группа переехала в Лос-Анджелес, где записала 2 альбома, но ни первый, ни второй не сумел привлечь внимание покупателей. И в апреле 68 года, когда звукозаписывающая компания забраковала материал для 3-го диска, братья распустили свою группу и вернулись во Флориду. А теперь, друзья мои, приготовьтесь услышать историю, достойную голливудского сценария. 68 год, городок Масл-Шоус в Алабаме. В студию компании Fame, где записывались самые горячие соул-звезды того времени, без предупреждения вваливается рыжий парень с гитарой. Ни звонка, ни приглашения, чистый, что называется, нахрап. Это был наш герой Дуэйн Олман. И что вы думаете? Уже через несколько месяцев этот наглый, в хорошем смысле, гитарист стал самым востребованным сессионным музыкантом Юга. Он аккомпанировал самому Перси Следжу, Уилсону Пикету и даже королеве соула Аретте Франклин. Но самый смак этой истории — кавер на «Hey Jude». Да-да, ту самую песню Битлз. Именно наш Дуэйн уговорил Пикета записать эту вещь и сам исполнил то самое незабываемое гитарное соло. Однажды в жизни Дуэйна Олмана появляется чернокожий барабанщик с именем, которое выговоришь не с первого раза. Джей Джохани Джохансон, а проще Джеймо. Этот парень, между прочим, играл у самого Отиса Рейдинга. И знаете, почему он не погиб в той самой авиакатастрофе, что унесла жизнь Отиса? Он потерял бумажник с документами. Вот так судьба. Из-за пропавшего кошелька он остался жив, а потом он услыхал слухи, что где-то в Алабаме есть
парень с рыжими кудрями, который рвет гитару так, что даже черные блюзмены снимают шляпы. И Джейма бац! Сразу в дорогу. Там он приохотил Дуэйна Оумана к записям Джона Колтрейна. Но Дуэйну, знаете ли, надоело быть студийной лошадкой, и однажды он хлопает Джейма по плечу, мол, собирай барабаны, поехали. И вот они уже мчат в Джексонвиль, где подбирают блюзового басиста Берри Оукли и своего старого друга, еще одного барабанщика Батча Тракса, того самого, который мог стать священником, но выбрал рок-н-ролл. А потом, 23 марта 1969 года, происходит магия. 5 парней запираются в доме и 3 часа играют без остановки, от томного блюза до бешеного рока и обратно. И, о чудо, все сошлось, как шестеренки в швейцарских часах. И Дуэйн понимает, что вот она, его группа. Квинтет, окрыленный своим звучанием, перебирается в Мейкон, штат Джорджия. Почему именно туда? Да потому что там обитал их будущий менеджер Фил Олден. Человек, который до этого раскручивал самого Отиса Реддинга. Месяц репетиций, и музыканты понимают, им не хватает вокалиста. И тут Дэйн вспоминает о своем брате Греге, который в это время в Лос-Анджелесе сочиняет песни. Телефонный звонок, короткий разговор, и Грег бросает все и мчится на восток. Вот это я понимаю братская любовь. Так рождается The Allman Brothers Band. Живут одной большой коммуной, играют бесплатные концерты в парках, подключаясь к ближайшим розеткам. И уже через месяц их воскресные джемы собирают по 10 тысяч человек. А осенью 69-го выходит дебютный альбом. Грег пишет большинство песен, а музыка... Ох, это музыка, здесь и блюз, и джаз, и кантри, весь американский юг в одном флаконе. Но студийная запись, увы, не передает той энергии, что была на живых выступлениях. Пластинка проваливается в продажах. И как говорил мне один старый промоутер в Нэшвилле, мальчики играли так, будто завтра наступит конец света. Но записать эту магию они смогли далеко не сразу. 70-й год, жаркая Джорджия. Продюсер Том Даут идет себе такой... Да-да, это тот самый гений, что работал с Рэем Чарльзом и Аретой Франклин. Он идет к менеджеру Филу Уолдену по делам. И вдруг его уши сражает этот радостный шум из соседнего дома. Том врывается в офис и выдает фразу, достойную золотых скрижалей рок-н-ролла. «Забирайте этих парней и тащите в студию немедленно». Всего 2 дня спустя, и вот он, волшебный альянс. Под чутким руководством Дауда рождается альбом, названный в честь ранчо, где Дики Бетс принимал друзей и где порой творилось настоящее музыкальное волшебство. Этот диск был как глоток холодного лимонада в знойный южный день. Результат — топ-40 Billboard. Ох уж эти музыкальные судьбы. 70-й год. Великий Эрик Клэптон, уже живая легенда после Cream и Blind Faith, впервые слышит игру Дуэйна Оумана. И что же? Британец с королевскими кровями в жилах буквально теряет дар речи. Узнав, что братья едут в Майами, Клэптон бросает все и мчится на их концерт как фанат-подросток. А после шоу происходит историческая встреча. Дуэйн показывает ему свой фирменный трюк. Играет слайдом, используя пузырек от лекарств, надетый на палец. Эрик в шоке. Да это же гений чистой воды. Тут же зовет его в студию, где записывают альбом. И там за 10 дней рождается шедевр. Двойной альбом. Дуэйн берет за главную песню меланхоличный блюз и превращает его в огненный манифест тем самым бессмертным вступлением.
Клэптон, потрясенный, предлагает Дуэйну место в группе, но наш южный джентльмен вежливо отказывается. Нет уж, братство прежде всего. Дорогие мои рок-н-ролльщики, вот мы и добрались до момента, когда The Allman Brothers Band врываются в пантеон великих с концертным альбомом, который перевернул всю американскую музыку. Март 71-го. Нью-Йорк, Fillmore East. 2 вечера, 2 концерта и последние выступления в легендарном зале перед его закрытием. Судьба? Не иначе. Концертная магия сделала свое дело. Критики были в восторге, публика набивалась в зал, ведь у группы в арсенале были один из лучших гитаристов Америки Дуэйн, вокалист сердцеед Грег с черным вокалом, 2 барабанщика, 2 лид-гитары и взаимная телепатия, которая превращала каждый концерт в музыкальное пиршество, на котором фанаты рока слушали джаз, а блюз на ура принимался любителями кантри. Музыканты же пожинали плоды успеха, занимались беспорядочным сексом с поклонницами и расширяли сознание как могли. Они съели такое количество психоделических грибов, что гриб стал логотипом группы, и каждый участник сделал татуировку в виде гриба на икре ноги. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов, а в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Но, друзья мои, за каждой вечеринкой приходит утро. И вскоре судьба приготовила удар, который потрясет всех. 29 октября 1971 года, Мэйкон, Джорджия, 6 вечера. Дуэйн Allman мчится на своем Харлее после вечеринки. Впереди грузовик, который начинает разворачиваться. Мгновение, и все кончено. Мотоцикл взлетает в воздух и всей своей тяжестью обрушивается на гитариста. В больнице врачи лишь разводят руками. Внутренние повреждения, несовместимые с жизнью. 24 года. Всего 24 года было этому гению слайд-гитары. На похоронах, увитые горем, участники группы сыграли маленький концерт для 300 скорбящих. Надгробие Дуэйна было украшено нотной строкой из задумчивой инструментальной пьесы, которую он написал незадолго до своей смерти. После гибели Дуэйна группа пыталась взять паузу, но выдержала всего 6 недель. 300 концертов в год, вот их ответ горю. Дики Бетс берет на себя гитарные партии, и в память о погибшем друге был выпущен двойной альбом, 2/3 которого составляли старые записи, а остальное новый материал. Для нового альбома Грег написал чудесную балладу «Мелисса». Это была любимая песня Дуэйна, а авторству Дики Бетса принадлежит песня «Blue Sky», которая была записана с Дуэйном незадолго до трагического инцидента с мотоциклом. Название альбома «Съешь персик» обросло такими легендами, что хоть снимай голливудский триллер. Ходили слухи, будто тот роковой грузовик, в который врезался Дуэйн, был доверху забит персиками. Но нет, все оказалось куда поэтичнее. На самом деле эта фраза была заимствована из одного из последних интервью Дуэйна. «Когда я в Джорджии, я всегда съедаю персик во имя мира на земле».
Рок-н-ролл, друзья мои, штука беспощадная. Только группа начала приходить в себя после потери Дуэйна, как судьба наносит новый удар. 11 ноября 1972 года Берри Уоукли, басист с руками, будто созданными для блюза, едет на своем мотоцикле по Мейкону, без шлема, с ветерком и под мухой. И вот в 3 кварталах от места гибели Дуэйна страшный поворот и встречный автобус. Самое жуткое, что после аварии Берри встает, кровь из носа останавливается, и он даже доезжает домой. Казалось бы, пронесло. Но нет. Через 45 минут внутреннее кровотечение, сломанный череп и еще одна могила рядом с Дуэйном. 2 друга, 2 мотоциклиста, 2 роковых возраста. 24 года. На похоронах дежавю. Те же музыканты, те же скорбные мелодии. И вот вам парадокс, мои дорогие грешники и святые. Чем сильнее бьет судьба, тем громче играет рок-н-ролл. Всего год после двойной трагедии и Allman Brothers Band выпускают альбом, который взлетает на 1 место быстрее, чем Грег Олман опустошает бутылку виски. Главный хит Ramblin' Man Дики Бетса, блюзовый гимн всем скитальцам, который остановился в шаге от вершины чартов. А потом, 28 июля 1973 года, они выступили перед 600 тысячами зрителей на фестивале «Летний джем» на ипподроме Уоткинс-Гlen в штате Нью-Йорк. Теперь они играли на стадионах, но в жизни музыкантов стало только больше кокаина, лимузинов и доступных женщин, чем, собственно, музыки. К 1974 году Дики Бетс, этот ковбой с гитарой вместо кольта, окончательно утвердился в роли музыкального капитана корабля Allman Brothers. Его песня «Джессика» — инструментальный шедевр, пропитанный духом широких прерий и софт-рока, хоть и занял лишь 65-е место, но стал визитной карточкой группы. Но теперь, как в любой большой семье, появились трещинки. Грег все больше уходил в свой блюзовый мир, Дикий тянул одеяло в сторону кантри, а остальные просто устали быть младшими братьями. И 1974 год прошел под знаком раздельных спален. И только через 2 года вышел вялый альбом, который, несмотря на 5-е место в чартах, звучал как прощальный аккорд. Группа продолжала интенсивно гастролировать, но практически не заходила в студию. Однако финал неожиданно наступил в июле 1976 года, когда Олман выступил в суде свидетелем против своего же роуд-менеджера Скутера Херинга, который был признан виновным в хранении наркотиков, езде в нетрезвом виде и был приговорен в общей сложности к 77 годам заключения. Остальные музыканты сочли, что Грег тем самым предал идеалы их братства. Не думаю, что мы когда-либо сможем выйти на сцену вместе с ним, заявил тогда Бетс. И 16 июля 1976 года было объявлено, что группа прекращает существование. Следующие 4 года участники бенда занимались собственными делами. Бетс организовал группу, с которой выпустил 2 альбома. Грег Олман записывался соло и со своей тогдашней женой Шер под вывеской Allman and Woman. Тракс изучал музыку в университете Флориды, а остальные собрали новый бенд. Ну а что же касается Фила Олдена из Capricorn Records, где они записывались, то до конца 70-х годов они издали около 150 альбомов, преимущественно исполнителей с юга, хотя лишь немногие из них принесли фирме реальный коммерческий успех. Как говаривал мне один седой промоутер в Мемфисе, после Allman Brothers Band все эти проекты как слабый чай после хорошего виски.
И вот летом 78-го происходит чудо. Allman, Trax и Джонсон вдруг выходят к Бетсу и бам! Искры летят, как в старые добрые времена. Публика в истерике. Кто бы мог подумать, что после всех разборок и судов эти упрямые южане снова сыграют вместе. Но музыка, как добрая мама, всех примирила. Они вернулись на Каприкорн, дебютировали на ежегодно проводимой фирмой концерте-пикнике и в начале 79 года выпустили неожиданно удачный и отмеченный золотым диском альбом. Ах, друзья мои, как быстро меняется музыкальная мода. Только что весь мир праздновал возвращение группы, и вдруг Capricorn Records лопается, как мыльный пузырь. В январе 80-го года Фил Уолден объявляет банкротство, и группа снова остается у разбитого корыта. Джейма машет ручкой, ему эти американские качели совсем надоели. Но группа не сдается. Состав усилили клавишник Майк Лоуэр и брат Дэна, барабанщик Дэвид Толлер. И все они заключили новый контракт с Аристо. И летом 80-го выпустили вполне приличный альбом. А за ним и последовал новый хит Straight from the Heart. Однако следующий альбом смог подняться только до 72-й отметки, поэтому в группе снова начались брожения. И финансовые затруднения, личные амбиции и ощущение того, что они выпадают из современного музыкального контекста, вынудили участников расстаться в начале 83-го года. Allman и Betts записывали редкие альбомы, все прочие играли на сессиях или гастролировали с группами второго эшелона. Только Ливил остался на виду, он был приглашен в концертный состав Rolling Stones и работал с ними по крайней мере до середины 90-х годов. В 90-м году Polydor Records выпускает роскошную антологию, целых 6 пластинок. И, о чудо, бывшие враги вдруг вспоминают, что они все-таки братья. Они подписывают в новый контракт с Epic и в том же году выпускают альбом, спродюсированный Томом Даудом. Что дальше? Да сплошной праздник. В 91-м последовала новая пластинка, в мае 92-го концертник, а летом 94-го еще один студийник. Группа снова гастролирует как в лучшие годы, собирает стадионы и даже выступает на 25-летии Вудстока. Друзья мои, вот мы и подошли к финальному аккорду этой великой истории. Ведь 2000-е для Allman Brothers Band как закат солнца над Джорджией. Яркий, теплый, но неизбежный. В начале нулевых группа триумфально выступает на различных фестивалях, доказывая, что старые собаки все еще могут учить молодых новым трюкам. А с 2005-го они и вовсе запускают собственный фестиваль во Флориде. Но уже в 2008-м группе приходится сократить свою гастрольную программу из-за болезни Грега Олмана. Он лечился от гепатита. А в 2014-м прощальный аккорд. Концерт в Атланте, где Грег, уже совсем больной, наблюдает, как его песни поют Зак Браун, Тодд Рангрен и другие. Сам концерт ознаменовал завершение деятельности Allman Brothers Band, работавшего 45 лет. И потом наступает черный 2017 год. В январе Буч Тракс погибает от случайного выстрела. Официальная версия – несчастный случай при чистке оружия. А в мае того же года
Сам Грег Олман скончался от осложнений, вызванных раком печени, в возрасте 69 лет, что положило конец любым возможностям воссоединения. Тем самым, дорогие мои меломаны и просто хорошие люди, вот и подошла к концу наша история, посвященная группе, которая превратила южный рок в мировое достояние. Представьте, жаркая Джорджия, запах персиков, мотоциклы, бесконечные джеймсейшены, и вдруг трагедия за трагедией. Дуэйн Оуман, Берри Оукли уходят молодыми, оставляя после себя целую вселенную звука. Но группа как Феникс восстает из пепла снова и снова. И даже когда казалось, что все, финал, они находили в себе силы вернуться. А потом тишина. Но когда Грег Олман ушел в 17-м, его голос, этот хриплый блюзовый шепот южной ночи, все равно остается с нами. Так что, друзья, если вам грустно, поставьте песню Мелисса. А если хочется энергии, врубайте Джессику. А если просто захотелось истории, вспомните этих парней, которые играли как дышали и жили как горели.